Сейчас будем освещать, заряжать новую колоду. Обязательно нужно брать для обряда животное. Пойдем, животное. Пойдем. В лесу. И это делается в лесу обязательно. То есть эти карты будут потом говорить правду. Золотые карты Таро. Сейчас я остановлю камеру и будем работать. Иди сюда. Все, мы поработали, возвращаемся домой. Можем гадать на этих картах. Они будут предсказывать будущее.